Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите телевизионный альманах Русского географического общества в Республике Башкортостан. С приходом календарной весны башкирское отделение РГО объявило о начале, вернее продолжении ряда конкурсов, в которых может принять участие любой желающий. Это ставшие уже традиционными проекты «7 вершин», «Уральский барс» и «Башкирская кругосветка». Напомнить условия конкурсов и порядок сдачи отчетов в Русское географическое общество мы попросили исполнительного директора регионального отделения Риму Галееву. С 1 марта у нас стартовали ежегодные проекты и конкурсы. Это фотоконкурс республиканский «Живая природа Башкортостана». У нас ежегодно она проводится совместно с дирекцией по особо охраняемым природным территориям. И каждый год мы выбираем какую-либо территорию, особо охраняемый природный парк или заповедник. В этом году у нас будет территория для съемок. Это природный парк Зелим. Мы будем организовывать выезд фотохудожников. И у нас новая номинация «Удивительные деревья» называется. Здесь уже совместно мы итоги будем подводить с Министерством лесного хозяйства. По всей республике, я надеюсь, поступят фотографии с уникальными, удивительными деревьями, которые имеются на территории. Потом ежегодный республиканский конкурс «Лучшая туристическая стоянка». В этом году тоже продолжается. Я надеюсь, что в этом году более активно будут участвовать, потому что турпоток на территории Республики Башкортостан увеличивается, туристические маршруты различные появляются. Но, однако, у нас инфраструктура отстает, и хотелось бы на наших прекрасных маршрутах увидеть благоустроенные туристические стоянки, где было бы оборудовано костровище, туристский навес, туалеты. И люди, которые будут этим заниматься, мы будем поддерживать, поощрять нашими призами, грамотами. И, значит, у нас также продолжается конкурс «Башкирская кругосветка». Это в прошлом году мы объявили. Это для любителей автотуризма. Значит, маршрут предусматривает посещение 4 крайних географических точек. Это северный Янаульский район, южный Зианчуринский район, западный Бакалинский и восточный Учелинский районы, центр Республики Башкортостан, Гафурийский район, деревня Зириклы и точка успеха, мы ее называем, единственное место на суше, где 55-й северная широта и 55-й восточная долгота пересекаются. В данных координатах у нас поставлена стелла. И башкирская кругосветка как раз для автолюбителей посетить данные места, фотоотчет там сделать и ответить на краеведческие вопросы. Данный маршрут можно пройти до 15 ноября, потом уже итоги и награждение в декабре совместно с нашим проектом «Уральский барс». «Уральский барс» у нас первый этап начинается с 1 мая, второй этап с 1 июня. Данные проекты, условия тоже не меняются, как и в прошлом году остаются. До объявления старта еще рановато, но тем не менее этот конкурс у нас тоже продолжается. «Птицы Башкортостана» – наш конкурс, самый такой массовый интернет-конкурс для детей. Посезонно она проводится. Вот сейчас, 22 марта, мы будем награждать зима-весна сезон. Детский конкурс, массовый конкурс. Мы призываем детей с родителями совместно разных возрастов участвовать в данном проекте интересном. Для любителей природы Башкортостана у нас работает уже 4-й год проект создание атласа птиц города Уфы. Здесь у нас 40 волонтеров участвует, не первый год. И мы призываем всех любителей, неравнодушных людей присоединиться, быть участниками данного конкурса при составлении атласа птиц города Уфы. Дорогие друзья, мы приглашаем вас всех участвовать в наших конкурсах, проектах. Вся информация о наших конкурсах и проектах находится на сайте rgo.rb.ru. Маршрут посвящается столетию Республики Башкортостан, поэтому мы обязательно планируем посещение всех 3 столиц
Тимясово, Стерлитамак и Уфу. Ну, начинаем с Уфы. Не успело Башкирское региональное отделение Русского географического общества объявить об открытии сезона «Башкирская кругосветка-2012», как уже появились пионеры этого года. Первыми его открыли житель Иглино, мастер спорта СССР по туризму Михаил Камский и уфимец Валерий Мазлов. Участники автопробега «Башкирская кругосветка» планируют за 6 дней объехать всю республику с севера на юг и с запада на восток с посещением 4 крайних географических точек – Янаульском, Учелинском, Бакалинском и Зианчуринском районах, а также центра Башкирии в Гафурийском районе и уникальной географической точки 55-55 в Кушнаренковском районе. Участники автопробега, кстати, оба пенсионеры, решили посвятить его столетию нашей республики. Идея эта возникла года 4 назад, когда я узнал про географический центр Республики Башкортостан. Существует такой, что там есть камень. Из книги Андрея Кузьмина. Вот. И тогда мне захотелось побывать там и на всех крайних точках Республики Башкортостан. Дальше же по сюжету в телевидении узнал, что памятные столбы установили на западной нашей точке. Вот. И это, вот, говорю, мысль вынашивалась вот года 3. А здесь, когда узнал о том, что существует такой проект «Башкирская кругосветка», то с удовольствием, как говорится, включился в него. И именно так вот мы планируем посетить все крайние точки, 4 крайние точки. То есть весь маршрут составлен на 6 дней, 1300 километров, но это пока примерно, потом по месту будем смотреть. Вот. Планируется посещение вот всех этих крайних точек и краеведческие музеи во всех райцентрах, там, где мы будем, чтобы побольше узнать историю своей Башкирии. Весь наш поход, он посвящен, естественно, столетию Республики Башкортостан. И именно вот посещение 3 столиц республики. Вот. Девиз у нас такой. Значит, если быть, то быть первыми. Мы именно первые, кто планируем посетить все точки за один поход. Природа и ее обитатели нуждаются в нашей защите от экологических бедствий и катаклизмов, от неразумного хозяйствования, но прежде всего от человеческой жестокости, от людей с дурными намерениями, представляющими угрозу для всего живого. Имя им – браконьеры. Сегодня мы расскажем о фонде, задачей которого и является выполнение всех этих важных функций. «Рыцарь леса» – так называется конкурс, который проводит Республиканский фонд защиты диких животных, учрежденный супругами Камилем и Татьяной Зиганшинами в память о сыне Олеге, трепетно любившем природу. Фонд существует с 1993 года, и до 2005 года он носил название «Фонд поощрения граждан и организаций, занятых защитой диких животных». Уже четверть века супруги Зиганшины выполняют благородную миссию из собственных средств, поощряя защитников природы. Раз в 2 года фонд организует научно-практическую конференцию «Проблема охраны и защиты диких животных и среды их обитания в Республике Башкортостан» и конкурс названия «Рыцарь леса». Его победители отмечаются дипломами, ценными подарками и нагрудными знаками. «Рыцарь леса» проводится для следующих категорий: охотинспекторы, рыбоинспекторы, егеря, лесники, работники МВД, природоохранной прокуратуры, охотничьих хозяйств и других природоохранных организаций. Сотрудники особо охраняемых природных территорий. Сотрудники научно-исследовательских и учебных заведений, занимающиеся исследованием и сохранением диких животных и среды их обитания. Граждане, занимающиеся защитой диких животных и среды их обитания по личной инициативе на добровольной основе. Государственные чиновники, представители законодательной сферы, сотрудники муниципалитетов различных уровней, представители бизнеса, внесшие значительный вклад в защиту и сохранение диких животных и среды их обитания. Издательства, редакции журналов, радио, телевидения за серию наиболее значимых публикаций, передач, связанных с защитой диких животных и среды их обитания, воспитанием любви к ним. Фотохудожники, фотографы, снимающие животных в естественной среде обитания, журналисты, писатели, художники за наиболее яркие произведения, статьи и фотографии диких животных. За последние четверть века обладателями дипломов и почетных знаков стало около 1000 участников конкурса. Несколько сотен удостоились почетного звания «Рыцарь леса», несколько из них посмертно.
17 самых достойных получили главную награду Гран-при конкурса. В этом зале нет случайных людей, ведь всех нас объединила и привела сюда любовь к природе, беспокойство за судьбу диких животных и сохранность среды ее обитания. К счастью, любовь – это не пассивно-созерцательная, а активная, подтвержденная конкретными делами. Любовь такого рода требует немало сил и мужества, а порой и жизни. И это не пустые слова. К сожалению, 3 рыцарям леса это звание было присвоено посмертно. Хочу напомнить имена этих людей. Алексей Карабанов, Петр Семенов, Николай Рассолов. Мустай Карим в своей замечательной повести «Долгое-долгое детство» писал, что даже камни, когда они вместе, долго хранят солнечное тепло благодаря тому, что друг дружке его передают. Так и мы можем сохранить диких животных и среду их обитания, если сообща будем беспощадно бороться с браконьерством. Сарай Борисович, я передаю вам всем слова приветствия. Сегодня он в Сибае, поэтому на его месте я представляю, но вы сами знаете ситуацию. Так, словами приветствия от имени председателя попечительского совета, временно исполняющего обязанности главы республики Ради Хабирова, открыл заседание руководитель администрации главы Александр Сидякин. Обозначив повестку дня, он предоставил слово для отчета о проделанной за 2018 год работе председателю регионального отделения РГО Камилю Зиганшину. В своем выступлении Камиль Зиганшин дал детальный анализ работе башкирского отделения Русского географического общества. За последние несколько лет деятельность РГО в республике значительно активизировалась. Благодаря стараниям исполнительной дирекции республика вышла на первое место в России среди регионов по количеству созданных местных отделений Русского географического общества. Сейчас в республике действует уже 68 местных отделений. Рост связан с появлением отделений и в районах города Уфы. Камиль Зиганшин представил присутствующим главные реализуемые проекты регионального отделения РГО. В 2018 году Башкирское региональное отделение Русского географического общества реализовало целый ряд проектов, утвержденных попечительским советом общества. Наиболее значимыми и важными для республики являются следующие. В результате кропотливой и целенаправленной работы было принято решение о создании природного парка Зилим, необходимого для сохранения реки Зилим и уникальной природы пещерных систем Гафурийского района на площади более 36 тысяч гектаров. Большую лепту региональное отделение РГО внесло в описание и развитие территорий геопарка Янгантау, который претендует войти в мировой список ЮНЕСКО. Региональное отделение, благодаря финансовой поддержке Министерства семьи, труда и социальной защиты населения Республики Башкортостан, а также Общества с ограниченной ответственностью «Газпром Трансгаз Уфа», провело благоустройство Аскынской ледяной пещеры и прилегающей к ней территории. В короткие сроки были построены гостевой дом, автостоянка, навесы для отдыха и приема пищи, туалеты, появились 3 моста через реку Малый Аскын по дороге к пещере. У подножия горы и у входа в саму пещеру сооружены беседки для отдыха туристов. Ключевыми проектами стали конкурсы «Уральский барс» и «Башкирская кругосветка». «Уральский барс» был создан в прошлом году и сразу же приобрел массовый характер среди туристов со всей России. Мало того, в нем приняли участие даже граждане Канады, Австралии и Турции. В этом году проект «Уральский барс» привлек участников из десятков регионов России. Не меньше туристов приняли участие и в Башкирской кругосветке. В прошлом и нынешнем году региональное отделение установило стелы в 5 географических точках Башкирии. Крайне на севере в Янаульском районе, на юге в Зианчуринском, на западе в Бакалинском и на востоке в Учлинском районах. Центр Башкортостана был обозначен в Гафурийском районе. Кроме того, в Кушнаренском районе была обозначена особенная точка с географическими координатами 55-55. Это уникальное место на планете, где совпадают по цифрам северная широта и восточная долгота. Среди конкурсных проектов Башкирского регионального отделения РГО ставшие массовыми и популярными проекты «Атлас птиц Уфы», ежегодная природоохранная премия «Рыцарь леса», школа юных географов и многие другие. В этом году Башкирское региональное отделение Русского географического общества организовало экспедицию на главный хребет Северного Кавказа. Благодаря поддержке правительства
правительства Кабардино-Балкарии в Чегемском районе рядом с пиком Кайсына-Кулиева была найдена безымянная вершина высотой 3555 метров. Башкирская экспедиция во время восхождения установила на ней табличку с именем и стихами народного поэта Башкортостана. Решением правительства Кабардино-Балкарии отныне она носит имя «Пик Мустая Карима». Башкирское региональное отделение укрепляет и международные связи. Благодаря поисковой работе было найдено место крушения французского самолета и летчиков в 30-х годах прошлого столетия на территории Краснокамского района республики. Французский экипаж выполнял беспосадочный полет по маршруту Париж-Токио. Региональное отделение организовало конкурс на лучший проект памятника погибшим авиаторам. Совместно с посольством Франции в Российской Федерации идет работа по сбору средств для его строительства. В планах на будущий 2019 год новые важные проекты и мероприятия, направленные на созидание и развитие нашего Башкортостана и Великой России. Обсудив отчет о работе регионального отделения, попечители единогласно признали его работу удовлетворительной. Был утвержден обновленный состав попечительского совета, рассмотрены и утверждены план работы и взносы членов попечительского совета. В конце заседания председатель регионального отделения РГО Камиль Зиганшин вручил благодарственные письма РГО наиболее активным членам попечительского совета. Очередное заседание попечительского совета было решено провести в декабре 2019 года. Традиционным хлебом и чак-чаком встретили уфимцев жители Янкисяка, а потом еще и закружили всех в веселом хороводе. Магдуна Гафурьянова, педагог с 44-летним стажем в местной школе, еще и краевед. По крупицам она собрала сведения о своем известном роде. Эти ворота – все, что осталось от дома предков, в котором, кстати, жил и ветеран 112-й кавалерийской дивизии Габдылгаян Зарипов. Здравствуйте, товарищи! Вас приветствует Янкисяк! Настоящий праздник для души устроили местные жители для гостей Янкисяка. Прежде всего сводили в лес на один из многочисленных родников. Вода здесь чистейшая и очень вкусная. Ну а если идти к роднику с песней, она и вовсе становится сладкой. Canға yol bolsun, tenge şifa bolsun. İlahi amin. Ой, красота! Ой, красота! Сразу бойлар түсі кірдейме? Битлер барымызны қыда қызыл! Матур! Бойлар түсі кірдеме? В здании начальной школы гости познакомились с местными жителями поближе. Узнали историю села, особенности местной природы. Аксакал Янкисяка Рашид Фатихов 38 лет директорствовал в местной школе. Ему 82 года. У него 18 внуков и правнуков. Рашид Фатихов до сих пор водит машину, держит овес, разводит пчел, а еще задорно играет на тальянке. С одного конца улицы поднимаемся. Собираемся все вместе. 30-40 человек молодежи. А гармонист идет спиной вперед, лицом к нам. С песней проходим по всей улице, а потом поднимаемся на вершину горы. Задор нестареющего Аксакала не оставил равнодушным гостей. Один из них, уфимец Ришат Юсупов, даже расчехлил свою шестиструнку.
этой экскурсионной поездки активист аскинского землячества Рамиль Рафиков влюблен в родное село. У нас каждый умеет в деревне, там, на гармошке играть, танцевать, петь тоже. Многие работают учителями, там, выходцы с таких деревни. Там. Бывший работник Минспорта Республики Башкортостан, ныне пенсионер, очень хочет, чтобы жители республики и ее гости как можно больше узнали об аскинской земле и полюбили ее так же, как он сам. И для этого есть все предпосылки, ибо местный край очень привлекателен для туризма. Здесь же гости смогли приобрести поделки местных мастеров. Кефир из калины, земляничное варенье, простокваша, плов, деревенские пироги с черемухой и творогом, блины. Перед дорогой домой в мегаполис из сельской глубинки уфимские гости отведали все местные блюда из натуральных продуктов, да еще с собой прикупили, чтобы угостить друзей и близких. Желающие могли на себе испытать все прелести сельской жизни. Например, наколоть дрова для бани, покормить скотину, покидать сено на сеновале, приласкать местных лошадей. Впечатлений, в общем, хватило. Чувства распирают, конечно. Я очень довольна, что я попала в эту компанию. Меня пригласили в гости в Аскинский район. Конечно, много мы увидели воочию то, что невозможно прочувствовать, прочитав где-нибудь или увидев фильм. Вот, живое общение, радушие, фольклор замечательный. То есть растворяешься полностью в ощущениях радости. И неважно, на каком языке, это все понятно, все чувствуешь. Эта двухдневная поездка на север республики показала воочию, что в наше время всегда можно найти увлекательные, интересные маршруты. Сельская жизнь, такая, какая она есть на самом деле, без потемкинских деревень, оказывается очень интересная для городского жителя. А люди, которые живут в глубинке, могут стать для нас примером истинного патриотизма, душевности и любви к своей малой родине. Наша передача подошла к концу. Я с вами прощаюсь и жду ваших откликов и предложений на сайте rgo-rb.ru. До свидания.